Заехала к нам Toyota Land Cruiser 200 на ремонт турбиночек. Но чтобы поменять турбины на данном автомобиле, нужно снять двигатель. Вот наша Тойоточка, вот мастер наш Сергей наш моторчик вытащил. Вот он у нас, наш движочек. Вот у нас левая турбинка. Это право. Правая, вернее. И с той стороны у нас Ну, посмотри, вот это сними тоже. левая турбинка. Сверху то, что все в этом жиже. Да. А интересно, что здесь течет. Смотри.